Главное в панике то, что человек ощущает, что он не сорганизован, что он не находится в надежных руках. Общество не ощущает, что есть кто-то, кто им управляет. Главное — отсутствие управления, отсутствие направления, отсутствие направляющей руки. Это то, что приводит к панике. Как паника может воздействовать на общество? Если общество входит в панику, она начинает пробуждать его в разных направлениях, и тогда, насколько у каждого из людей есть различные страдания, различные требования, паника увеличивает все это. И поэтому против того, чтобы успокоить панику в обществе, надо дать удар. Дать удар, сотрясти общество, и тогда оно начнет воспринимать состояние правильно. Когда паника может преобразоваться в активное, агрессивное поведение, когда он не ощущает границ. Общество как маленький ребенок, маленькие дети. Если ты не даешь ему крепкую руку из разума, а не из простой агрессивности, как мать и отец, которые должны управлять своими детьми, чтобы они, не дай бог, если они вдруг начинают баловаться, то понятно, что с ними надо делать. Прежде всего, остановить, это жестко остановить, относительно, конечно, но помочь в том, чтобы мы хотим завершить все это неуправляемые. Вы сейчас определили панику как неуправляемую. Что-то именно происходит в ней. Выход из равновесия, потеря управления. Что происходит? Я не знаю, что происходит. Непонимание, неуверенность, невозможность увидеть ясно будущее. Недостаток ощущения, что кто-то управляет мной, кто-то направляет меня не сзади, и не сейчас, и не вперед. Я не вижу границ, ограничений, которые... То есть, если я их не вижу, то я схожу с ума от отсутствия сил, которые успокаивают, ограничивают меня. Это приводит к панике? Да.